вами бросаться не стоит, что Авангард не нужен городу Краматорск. Это ну, у нас на, наш регион представляют две команды на всеукраинских соревнованиях. Это Ильичовец и Авангард Краматорск. Тем более, что Краматорск сейчас сейчас является как бы, формально областным центром. Я считаю, что э, такая, ну, у нас у нас должен быть клуб, и он должен представлять нас на всеукраинских соревнованиях. И любые разговоры, и там помыслы о том, что не нужна эта команда, они не имеют вообще никакого подспорья, ни смысла. Это бред вообще. Это первая ваша акция, или вот такое проводили? Ну, no, подобного нет, еще не проводили. Мы прекрасно знаем э, проблемы, там споры насчет э, СК Блюминга. Мы ну, знаю, не знаю, что не раз обращалось руководство авангарда, что предоставили на платной основе, то есть не бесплатно, на платной основе э, поле для тренировок, так как у нас команда тренируется, мягко говоря, на плохом поле и как бы и ожидать серьезных результатов с таким ну, с такой инфраструктурой как бы ну, на данный момент не стоит. Ну, мы, при этом мы понимаем, что как бы, президент наш делает все для того, чтобы команда жила и играла. Но когда есть в городе, допустим, такие условия, ну, непонятно почему. Возможность в команде тренироваться здесь, тем более на платной основе. для того, чтобы выразить свой протест. Эта акция, любая акция должна иметь цель. Именно этим она отличается от балаана, которые происходят в надуманных республиках. Наша главная цель заключается в том, чтобы показать, первое, это показать нашему руководству, руководству Краматорского авангарда, что мы видим и ценим их работу, знаем, каким трудом удалось добиться разрешения на то, чтобы команда играла у нас в городе а не соседней образ. Второе, это показать э, Григорию Марковичу Скудаю, который говорит о том, что э, наша команда не нужна городу, что э, эти слова не имеют никакого подспорья. И третье, наверное, самое главное, это ну, из своей практики я знаю, что любое, любые слова рано или поздно могут перерасти в действие. И чтобы такие слова не перерастали в действие... Мы выходим для этого и показываем то, что мы за свой клуб будем стоять до конца. Если кто-то будет что-либо делать для того, чтобы работа клуба ухудшалась и не дай бог направлять свои действия на ликвидацию клуба, они должны знать, что мы за свой клуб будем стоять до конца. Вне зависимости от того, где он тренируется, как он играет, какие зарплаты и так далее и тому подобное Свою дорогу вперед идет наша ванга. Сила, вместе мы победим!